Ну а реально думала, что я буду видео без голоса снимать? Та в жизни такого не будет, що? Я не маю права такого робити. Я в каждом видео должен снимать. В каждом видео должен быть звук. Ну, мій голос, то есть. Вс. <му> <му> Какие тут монет? Что-то и сохнуть, да? Кто не знает, вот так вот можно просто работать и все. И тут о халябне давать монеты. Тихо, тихо. Пойдите, сюда, давай. На. Но... Да как, как... какого... какому... какого пива А что это за звуки так? А то какая-то музыка прям слышно. Должен быть какой-то механизм для активации. Для активации, да? Че, как по-любому ведь будет, он так понятно. Что? Тихо. Опа. Оп. Бачили? Ха -ха -ха. И не надо нажимать вот этот дурацкий рычаг, чтобы открылось все это. И чтобы мы, ну, ну, вы так делать? Нет, конечно, и лучше не так делать. Лучшие версии, ну, я зарубил кучу. Потому что я давно так не рубил. Так, я пропагнал <клес> <клес> до пингвина. Но дети не до пингвина. Дивиться, дивиться. Хочется я вам покажу, что будет, если статы... Что будет, если статы на нос ведмигут? Ха-ха! Я надеюсь, вы побочу. Так что буквально надо вставать на нос не будем. Так, дайте гривен. Шика. То есть игла в пустыне. А ты что в в пустыне? То ничего, да? Ого, я Давай я Х. хе Ну, сегодня. Еще один. Такий же самый. Татшик. Капец. А, Шика у нас бэтпакер. Да, понял. Понял? Шика у нас бэтпакер оказывается. Так mm. что такая была такая? Она же невидимая. Ну, получается, если она невидимка, то получается и нема. А если и нема, то мы не должны ищите его. А вы чё, я не видимо? Получается... мы просто представляем, что она невидимая? А на деле она видимая? Не, Нет, ну тут видно, что ну, и видно, конечно. Ну все равно, она же невидимая. она же подписываешься, что она ну, невидимка. То почему я ее тут не бачу? Чего, может? Ну почему? Ой, она разбавляет. Что ты мне хочешь с этим доказать? И если ты хочешь доказать мне, что ты лук, то передоказывать не буду. Что ты так выглядит.

Иоаннский дом так же малый, чтобы поднимать. понимал. <глодят> <глодят> Тихо. <глодят> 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 Я... Я для карты реально. Так. Ага. Вс ⁇ давай, игра. Молодец. Я. Теперь. Допыр... Ага. <таспел> Мы не дуже, придужена придуже что надо монета. Чтобы разблокировать медведя за монеты все, давай это. Видите, как я встал? Ебать, я тут не упал. Фу. Фу. Не, я а собираю монеты для того, чтобы купить какие-то скины и там, да, Чтобы скины какие-то себе сделать. У меня вообще похоже на скины. Мне самое главное, это пройти игру. И все. И ну и все, я удалю на все проворачивать, и мы про него навсегда забудем. Да, именно так все будет. fuck <laughs>

прекрасный вид. А, точно, еще камера не может включить. но в принципе, я согласен. Так. Пойдем он туда. Или пидем он туда. Мне все-таки кажется, надо и ты и ты надо туда, поэтому погнали туда.

всем скажет песок, песок, песок. Только <связать> если можно было просто закрыть, и все. Ну просто Я рада, что мы наконец начнем. Шика, мы там даже минуты не было. Что ты там рада? Даже минуты не, не прошла, а мы уже угу. Кстати, вы знали, что мы? Боже, какие звуки. такое это такое? А я тогда вот звуки я выполню. Так, 7, потом 7, ага. Все получается, мы сейчас тут тоже не разблокируем, в принципе. Мне появится всего лишь вот билет. Сейчас мы их быстро будем. Три монеты всего лишь каких-то. Мне осталось не три. Я выключу пока ну, не пройдем. А то тут слишком много звуки. У меня аж были. У меня аж слух так ломается. Вот сколько звуки. Ну, в общем, не были. Ну, в общем. Что это? А вот так. целый цех шарманта работает. Хотя, дивиться, мы можем поехать на самой быстрой машине. Ну, або... Ну, або... На самом деле, Девица, давайте прочитаем, что Феникс нам скажет. Это корабль, артефакт деревни династии медведей. Он каким-то образом сохранился на протяжении веков, и, и дерево, кажется, не рассохлось, и не сгнило. Говорят, что управлять им может только медведь королевской крови. Ну что ж, Давайте так. Если я сможу с ним зауправлять, вы на меня подписывайтесь. Потому что тут кажется, что тики королевская кровь. Ну, а я уверен, что я королевская. Да! Вы ставите лайк. Там даже показывает, что я поворачиваю Дуже не сложно. А еще мы их так можем выводить. Сейчас я его пойду. Че это? Это Не гудите за мной вы. Прикольно. И теперь, ну Потя, Потом покажу, когда еще приедем. Погнали! припаркуемся. И давай что он нам кажет. <говорит> Это было безумие! Я ты пират! <говорит> все. Кстати, да, карту надо найти. Но мне эта карта не надо. Я вот все проходы, то я понял тут все. Мы уже близко. Вот это последний путь. Уже сейчас мы перейдем в комнату, где будет... Вот это. Фигня. Кстати, мы на опять три жизни. Ну что, погнали. Пам. Но ну, это тоже такие сложненькие. Страш. Послушайте звуки. Ты что это звуки? Давай. Иди, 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 Так, какого фига-то?

Да! Фу, это сложно было. У меня почти жить не стол. Все, это последний медведь был. Можно возвращаться обратно. Мы разблокировали уровень. А также мы разблокировали миссию Давайте пройдем одну. Миссию от цель комиссия. quale seppur no o tutta cappella <gredito> era il checkpoint che avevo rubato a te sono mani camera non pavaracci c'è tempo di farci un urlaino Мне камера, типа, не поворачивала. Не, не поворачивала... все. Ну, сейчас там у меня все поворачивается. Так, тихо. Так. Тихо, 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 тихо. Тихо. Да, тихо. Всё. И в итоге у меня на сейчас 141 монета. Давайте выскоряем. Нет, я буду куплять. Я лучше лутбокса. О, oh, майка. Открыли. Ага. И все, да? Значит, теперь новое фос. Давайте. О, вот это мне не нравится. Ну, в общем, все, теперь ждем нового серии. Надеюсь, вам понравилось видео. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Ну а с вами был я, Дима47К. И всем пока.